Футбол в Днепре. Увлечение своеобразное. Стоило только испариться донецкому шахтеру с днепр Арены, поредели и трибуны на стадионе. Но не возбуждает нашего болельщика Первая лига и все тут. За полуфинал команде Спасибо, а середняка первой лиги Краматорский авангард они как-то и без нас спокойно обыграют. Ну, где-то в таком духе. Можно сказать, это чемпионат совсем другая история. Мы не сравниваем эти игры. Мы знали, что в будет, у них будет вязка, они будут навязывать борьбу. Мы, в принципе, ожидали такой игры. У нас не было такого настроения, что мы сейчас выйдем и их вынесем. 7-0, 10-0, не было такого. С авангардом действительно было непросто. Обычно после сверхэмоциональных матчей сложно ожидать феерию даже с явными аутсайдерами. А здесь вполне боеспособный коллектив, да еще и с претензией на место в лидирующей группе. Одним словом, игра получилась без особой искры, но вполне смотрибельной, даже с нервом. Днепор долго подбирался к воротам гостей, но в дебюте матча эти попытки ни к чему не привели. Не отсиживался в обороне и авангард, пару раз за тайм проверив, на месте ли сменивший Ерчука в рамке Андрей Клещук. Лишь к 18-й минуте Днепр-1 смог создать остроту у ворот Денчука. Вернувшийся после травмы в стартовый состав Назаренко пробил мимо ворот. Едва они сообразили на пару два Игоря – Загальский и Когут. Увы, но здесь не хватило буквально пару капель. Уже в дебюте второй 45-минутки арбитр не усмотрел игру рукой в штрафной «Авангарда». Ну, это дело такое – пенальти на дне арене ворота гостей – по традиции большая роскошь. На 55-й минуте Шаповал навесил с фланга и вновь настырному Когуту не хватает самую малость. А спустя 10 минут в деле связка кузы логинов. Орост подал, Сергей пробил. Увы, не точно. Далее разбегался Назаренко. Для начала Александр пробил прямо в руки голкиперу, а уже в следующем эпизоде запустил круглого рядом со штангой. А вот когда Назик захромал, трибуны занервничали. После травмы тяжеловато входить в тонус, но ничего. Он ну, там был такой эпизод, когда получил по ноге, ёкнуло аж немного. Все ли нормально? Нету там каких-то осложнений? Нет, все хорошо. Ёкнуло судорога два раза. Так все нормально, все хорошо. Обороняясь, «Авангард» не стеснялся совершать вылазки к воротам Клещука. Андрей дважды прерывал навесы с левого фланга. Чуть позже решил вопрос со стандартом Демченко. В этом отрезке матча особенно звонко было слышно Логинова, то и дело пиха... подсказывающее партнерам, как не нужно играть у своих ворот. Было не просто играть, а хрипший работа у нас такая у центральных защитников, у защитников подсказывающей команде, старался выполнять вот голос – результат, а От, точнее отсутствие голоса. Нули на табло изрядно раздражали, и вот когда стадион совсем приуныл, трио Батага Когут Кулиш поднимает настроение всем присутствующим. Стас блестяще завершил старания партнеров, запустив голкиперу прямо в домик. Вот этот парень уже возьмет там по первой лиге, что там дает? золотую буцу, там может быть какое-то пирожное, может быть. Буцу я не, хочу, я не хочу загадывать. Единственное, что мы всей командой в том числе переживаем за Кулиша, чтобы он стал лучшим бомбардиром и стараемся все для этого сделать. То, что мы играем первым номером, то, что мы много времени проводим у чужой штрафной, дает ему возможности реализовывать моменты, ну, как и сегодня. Мы, мы и подписывали его, зная, что он нам забьет порядка 15 мячей. Мы не ошиблись. Мы могли пригласить для первой лиги более быстрого нападающего, более резвого, но забивал ли он с таких ситуаций, как забивает Кулиш, у меня большой вопрос. То, что он для первой лиги очень серьезная фигура, и который год играя в первой лиге, то лучшим бомбардиром становится, ну, я рассчитываю на то, что он в этом году станет лучшим бомбардиром. Это важно, потому что все равно все должно заканчиваться тем, что в штрафной, во вратарской нужно находиться там, где нужно, нужно попадать по мячу, нужно попадать в свободные углы. И вот сегодня он оказался там и... Может быть, и есть какие-то вопросы к его игре, но ему было тяжело действительно. Но ключевой момент, он четко попал по мячу, там, да, не без ошибки вратаря, но гол он забил. Авангард пошел отыгрываться, но до поры до времени без особого успеха. А когда уже в компенсированное время арбитр усмотрел нарушение на линии штрафной хозяев поля, за спиной прозвучала рассудительная мысль экс-арбитра. Такие штрафные дают только за деньги. Кириенко зарядил в стенку и, как говорится, отлягло. Нерв на последних минутах матча испарился в финальной трели арбитра. Тяжелая победа над достойным соперником тяжелая нервная игра получилась, совершенно не получалась игра в атаке у нас, ну и вообще не получалось играть, как привыкли мы. Здесь на стадионе связано ли это с уровнем противника или с нашим психологическим состоянием, может быть, тоже игра шахтерам повлияла. Поэтому тем ценнее победа, которую одержали, победа очень тяжелая, победа чрезвычайно важная в контексте того, что на этой неделе все конкуренты играют между собой, поэтому ребята молодцы вырвали очень тяжелую игру, завоевали три очка, нарастили еще преимущество очковое и поэтому настроение ну да э принимая во внимание то, что играли не очень, но три очка добыты. Команда не давала нам ничего создавать, и прессинговали было очень тяжело. Но во втором тайме мы добавили чуть в обороне, в атаке, и пошли моменты, и повезло, что мы выиграли. Куля забил гол, молодец. Матчи с лидером, они всегда интересны для таких команд, как мы, Середняков. Считаю, что, в общем-то, стратегически на игру план выполнили. Единственное, что одна ошибка. Я считаю, что, наверное, все-таки сработало то, что у вас в команде Днепр есть исполнители, наверное, чуть лучше, чем у меня. Мы в ситуации с моментами не забили мяч, а Кулиш два раза коснулся мяча и забил мяч. Это есть мастерство. А в целом действиями футболистов доволен. Конечно, не хотелось проигрывать, но, наверное, все-таки счет на табло, значит, Днепр сильнее. С победой всех Днепр уверенно идет в премьер-лигу. Ну, а мы будем решать свои задачи. В завершении футбольного вечера Сергей Логинов торопился в подтрибунное помещение к очередному гостю клуба. На этот раз в конкурсе прогнозистов самым удачливым оказался Алексей Сафонов, которому и достался трофей с автографом футболиста. Угадали счет в матче с Шахтером, поставили против своих. И тем не менее, эмоции какие-то все-таки присутствуют сегодня. Естественно присутствуют. Не хотелось, конечно, такой счет ставить. Все-таки надеялся на что-то. Но реалии есть реалии. Насколько приятно получать мяч с рук Сергея Логинова, как вообще игра этого защитника в составе сканя Параден? Знаете, крайне приятно. Во-первых, игра нравится. То есть надежный защитник. Я думаю, что капитанская повязка по праву идет, то есть ведет команду со собой. Вы знаете, даже как-то не ожидал что вот так вот получится. Все-таки не один я, там, по-моему, 11 человек было, да? Ну, крайне приятно. Я считаю, это, это плюс и большой плюс. Я считаю, нужно как можно больше общаться таким способом с болельщиком, делать разные конкурсы, привлекать болельщика, чтобы они приходили на стадион только положительные у меня взгляды на этот счет. Как говорится, все просто. Угадал счет матча, немного фарта и приз в кармане. Участвовать буду. И будет приятно, если еще раз вот дойду до такого. Пожелания Днепру в конце сезона? Хочу пожелать им, ну вот, без валидольных матчей, все-таки спокойненько войти в премьер-лигу. Torando POLHA